Ты в отношениях, получается, никогда не изменял, да? Нет, нет, конечно. Ты чё? Блин, круто. Ну, компы уж там этот, ну, Компы? да, Ты комп. перерос Нет? уже? Неинтересно как-то. Нет, да, хорошо. С друзьями уж общаться тоже не надо, раз, ну, я есть, да? Да, мы и так уже редко видимся. Тем более, если ты... Угу. Девушка делать ничего не должна, там стирать, готовить, убирать, это не ее обязанности. Нет, не должна не я. Угу. В наше время. Ну да, да. Девушка как бы там за твой счет должна жить, да? Ну, как пойдет. Замолчать! Замолчать. Ну это же как бы база же, да? Ну, База. да, видимо. Видимо, база. В отпуск 2 раза в год ездишь же, да? Да. 2 раза в год. И тебе нравились, да? Ну, Нравились? да. Ну что, встречаемся? Встречаемся? Встречаемся.